Уговаривает колобок медведя не есть его. «Миша, ну не ешь ты меня, зачем тебе это надо? Меня по амбарам мели, по сусекам скребли, в общем пыль, грязь, стекло, окурки». Колобок сменил пол. «Операцию сделал?» «Нет, попал под машину и стал лепешкой». «Колобок, колобок, я тебя скушаю, подавишься». «Ёжик я, просто в тумане миску с тестом не заметил». Катится колобок по тропинке и плачет. «Чего плачешь?» – спрашивают его. «В лыжную секцию не принимают, а в футбольную сам не хочу». «Вот я и стал пирожком с мясом», – подумал колобок, обгладывая лисьи кости. Закатился колобок под ноги красной шапочки, посмотрел вверх. И еще долго потом не мог ровно катиться. Встречаются Змей Горыныч и Колобок на утро после сильной пьянки. Колобок спрашивает: «Как твое самочувствие, Змей Горыныч?» «Ужасно, все три мои головы просто раскалываются от боли». «А как ты, Колобок? У меня вообще болит все». Поссорились Чебурашка и Колобок, захотели подраться. Чебурашка говорит: «Чур, по ушам не бить». Колобок: «И по голове тоже». «На какого сказочного персонажа похож пенсионный фонд?» «На Колобка. Он и от бабушки ушел, и от дедушки ушел». Катится Колобок, катится, а навстречу ему заяц. «Колобок, Колобок», — говорит заяц, — «я тебя скушаю». «Э, нет», — отвечает Колобок, — «это я тебя скушаю». «И скушал?» Вот так и появился первый пирожок с мясом. Сидит лиса в очереди к стоматологу. Подходит волк-стоматолог и спрашивает: «Ты чего, кума? Мы ж тебе только на той неделе все сделали». «Да понимаешь, кум, смотрю, катится и песенку поет». «Я и подумала, что он колобок. А это был шар для боулинга». Катится колобок, поет песенку, а навстречу ему лиса. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Не советую. Меня испекли из генетически модифицированной пшеницы». «Если ты меня съешь, у тебя выпадут зубы, облезет хвост и пропадет зрение». «Колобок, колобок, что-то тихо ты поешь, подойди поближе». «О, а слух ты начала терять от одного моего запаха». Колобка ведут на расстрел. Колобок: «Чур, в голову не стрелять».